В аэропорту Грозного высокого гостя встречали глава Чеченской республики Рамзан Кадыров, заместитель председателя Комитета Совета Федерации по международным делам Зиад Сапсаби, депутат Госдумы Адам Зелимханов, спикер парламента Чечни Дуквах Абдурахманов, руководитель администрации главы правительства региона Магомед Даудов и другие официальные лица. Сразу из аэропорта делегация направилась в один из самых живописных уголков Грозного. Здесь короля Абдаллу II поджидал сюрприз специально для маршала Королевских военно-воздушных сил Иордании и десантника. Чеченские бойцы устроили настоящее шоу. Рамзан Кадыров также рассказал Абдалле II о том, что еще совсем недавно облик столицы значительно отличался от сегодняшнего. Когда мы здесь стояли, здесь строительный мусор был выше, чем это все. Помолились, и молитву прочитали, и так начали. И каждый год наш князь говорит, что есть изменения. Ramzan constructed not only like this in Grozny. Every small city, big city, they have cities. Argun city, Budapest city, Shali city, everywhere. More than 2,000 new mosques. All the roads, everything was built. And Ramzan doing huge work. Уже в ходе отдельной встречи глава республики в очередной раз поприветствовал монарха и отметил, что для него сегодня большая честь принимать такого гостя. Рад приветствовать нашего короля, нашего многоуважаемого старшего брата, прямого потомка нашего пророка, саллаллаху. Для нас большая честь, что вы посетили республику. У нас связывают узы дружеские, братские наши народы. 2 раза вы принимали наш народ, когда у нас были трудные времена. И наши чеченцы, которые проживают на территории Иордании, достойно показывали, как вы говорили, когда я был у вас. Я думаю, что это продолжение тех наших славных традиций, обычаев, которые заложили ваш отец, ваши предки и наши отцы. И я очень рад еще раз подчеркнуть, что вы сегодня посетили нашу республику. И мы рады, что у вас складываются добрые отношения с нашим президентом Путиным Владимировичем. И недавняя ваша встреча и ваш диалог, это для нас очень важно, потому что на территории Российской Федерации проживает более 20 миллионов мусульман. И мы все наблюдаем, как наши мусульманские братья, государства дружат с нашим государством и нашим руководителем, президентом страны Владимиром Путиным. В свою очередь, король Иордании подчеркнул, что горд находиться сегодня с визитом в республике. С чеченским народом его страну связывают особые отношения. أقول قديش أنا فخور وسعيد أكون موجود هون اليوم بمعية صديقي وأخوي. Я сегодня очень горд и счастлив быть в Чеченской Республике и сидеть рядом со своим многоуважаемым братом Рамзаном. وأنت بتعرف قديش الشيشان الأردنيين علاقة تاريخية. И вы знаете, какие исторические отношения связывают чеченский народ с иорданским народом. وإخواننا الشيشان هم جزء مهم من تركيبة الأردن. Наши братья, наши чеченские братья в Иордании являются основной частью общества иорданского. أسسوا مع باقي الأردن بلدنا من الماضي. Вместе с остальными иорданцами они создали королевство Иордании. وعندهم مكان خاص في القلب بالنسبة لي. они особое место занимают в наших душах, в наших сердцах. فأنا كثير فخور بأول زيارة لبلدكم وإن شاء الله. Я очень горд своим первым визитом в Чеченскую Республику, тем более я сегодня нахожусь среди своих родственников, своих братьев. И это мы считаем, что мы сегодня открываем первую страницу, новую страницу в наших двухсторонних отношениях. وأنا بعرف إنه زيارة قصيرة جدا لكن زي ما حكيت بالسيارة زيارة مش محسوبة إن شاء الله. И я знаю, что мой визит слишком кратким, но я уже вам заявил, что я для себя не считаю, что это поездка, это просто приезд к своему брату, и впредь я обещаю вам, что я уже вам это говорил, приеду уже на более длительный срок. حتى فعلا نكون في المجال نتعرف ونشوف البلد. Чтобы на самом деле я познакомился с республикой, увидел города, республику.
ونقوي الجسور بين الشعب مع كل الاتجاهات المختلفة في تركيب الأردن الأساسي بلدنا من بداية تأسيس المملكة الأردنية الشعبية. И особо хочу подчеркнуть тоже роль чеченцев и других народов Северного Кавказа в строительстве, в создании королевства Иордании. После этого гость, побывав в родовом селении главы республики, в Центарой он посетил могилу первого президента Ахмата Хаджи Кадырова, где все прочитали дуа. Короля Иордании на его родном языке поприветствовал председатель Совета алимов Республики СКФО Хожи Ахмед Хаджи Кадыров. Мы счастливы, что вы посетили могилу первого президента Чеченской Республики Ахмата Хаджи. Мы с сердечной теплотой относимся к иорданскому народу, к вам, к вашему отцу Хусейну и деду Абдалле Первому. Наши народы стали братьями. Мы и дальше будем едины, как и предписывает мусульманам священный Коран. Хвала Аллаху, что нам посчастливилось жить в это время. У иорданских гостей была возможность оценить уровень подготовки специальных подразделений МВД по Чеченской Республике и внутренних войск. В Центарой также прошли тактико-специальные учения. Прямо перед смотровой площадкой Абдалле II и Рамзану Кадырову продемонстрировали искусное владение техникой рукопашного боя. Ну а затем началась самая зрелищная часть, которая красноречиво рассказала о боеспособности чеченских силовиков. Прямо на глазах у иорданской делегации разыграли спецоперацию по ликвидации бандформирований, находящихся в здании, и освободили заложников. Успешно нейтрализовали и бандитов, засевших в лесу. Посетил иорданский монарх и одну из главных достопримечательностей республики – Аргунскую мечеть имени Аймани Кадыровой. Многие детали святыни выполнены с применением белого золота и серебра, рассказал Абдалле II богослов Магомед Хитанаев. Гости совершили сунан-намаз в святыне. Король выразил восхищение убранством и архитектурным стилем мечети. Также Рамзан Кадыров и иорданский монарх сфотографировались вместе с остальными посетителями внутри и снаружи мечети. Ближе к вечеру король Иордании покинул республику. В аэропорту Грозного гостя провожал глава Чечни Рамзан Кадыров. Перед отлетом Абдалла II еще раз поделился своими впечатлениями от увиденного и преподнес главе региона памятный подарок – копию сабли основателя Хашемитского королевства Иордании Абдаллы I. Ее изготовляют только по специальному королевскому заказу. Она имеет статус ордена и вручается только близким друзьям монарха. Уже у трапа самолета король Иордании пообещал приехать вновь для дальнейшего укрепления дружеских отношений между королевством и Чеченской республикой. وبنتابع كثير من الامور اللي будет продолжать консультации по тем вопросам, которые мы с тобой обсуждали. Спасибо, что приехали, навестили республику. Аза Исаева, Исмина Гасаева, Адам Хаджиев, Магомед Изидов. При поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.